ребенок. Я повернусь так, чтобы фен у меня не вот так вот по волосам был, да, воздух, а чтобы работать, когда КРМ, когда каскад. То есть мы будем сушить так, чтобы волосы от лица ложились. Челки. Если это короткая стрижка, опять-таки челки мы сушим таким образом, приподнимаем. Приподнимая челку, если это мужская стрижка, то волосы будут сушить таким образом. Пальцы как будто делают сами объем. Вы сами уже приподнимаете все челки, все объемы. Вот, то есть на лицо. Макушка с одной стороны приподнимается, с другой стороны приподнимается. Ну и вниз там чуть-чуть, не ложились. Все, и когда вы вот так вот просушите, вам уже